Всем привет! Иду сейчас в лес сделать обзор на новую газовую горелочку. Она для меня практически миниатюрная. Такой маленькой у меня никогда не было. Она под 10-половой баллон. Просто захотелось снять. Ну и вообще, скоро у меня поход. И эта горелка будет в нем использована. У нас выпал снег. Он не тает, все. Зима, так сказать, началась. Для того, чтобы сходить с печкой в поход, пока снега мало. А в пешем походе очень тяжело это таскать. Поэтому сейчас мне поход предстоит. Я буду идти с газовым обогревателем его и с новой газовой горелочкой. Как-то так. А когда выпадет нормально снега, тогда уже лыжи, волокуши и печка. Красота. Вот интересно, стволы попадали в виде буквы А или разрушенной звезды. Вот туда я иду. Вот они, буреломчики, завальчики. Кстати, видеосъемка ведется на Canon 600D с объективом Мира 1V советским. Захотелось мне поснимать на мануальный объектив. В нем нет ни стабилизатора, ни автофокуса. Думаю, на каком-нибудь бревнышке. Пришлось фотоаппарат далеко поставить, потому что этот объектив слишком уж у него узкий угол, получается очень приближенное изображение. Ну, значит, мое знакомство вообще с такими приборами для готовки пищи произошло вот именно со шмелем. Это у меня уже второй шмель в моей жизни. Самый первый у меня также был шмель 1. Я ездил с ним в мотопоходы, потому что я начинал туризм именно с мотопоходов. Такой шмель меня много раз выручал, когда мне кончался бензин на заправке. Прилично я вливал это в бак и доезжал потихонечку кое-как. Вот именно мое знакомство с прибором для готовки пищи произошло со шмелем, с таким прибором. Отличная штука, единственное, что у него вес приличный, но зато при любом минусе он заведется. Если его, конечно, обслуживать вовремя, менять прокладочки, следить, чтобы он не сифонил. Замечательная вещь, я до сих пор хожу с ним в походы. В основном в зимние, ну еще в летние, так для прикола взять приятно. Проездив несколько лет с примусом, я узнал, что есть газовые горелки, и купил себе вот такую вот газовую горелочку с лепестками от защиты от ветра. Я с ней очень много лет отъездил, это прям супер вещь. Ставишь ее и готовишь возле палат, не обращая на ветер внимания никакого. Посуду можно просто огромного размера ставить. Надежная вещь. Имеет пьезоподжиг. Я могу о ней сказать только хорошее, ничего плохого абсолютно не могу сказать. Потом я начал искать горелки более меньшего размера. Кстати, эта горелка работает от цинкового баллона, дихлофосный. Они очень дешевые. Эта горелочка также работает от цинкового. У нее нет лепестков, ветрозащиты, но она меньше, миниатюрнее и полегче. Ну, мне как-то не особо и нравится. У меня это вторая, уже первая была бракована, траила газ. Вторая горелочка, вот эта, она вроде бы ничего. Вторая, которую я купил, такую же, она газ не травит. Большой вес, нет ветрозащиты, конечно, надо экран городить или в палатке готовить. В принципе, это, по-моему, я не знаю, есть ли меньше горелки для цинкового баллона, который напрямую цепляется к нему. Я считаю, это самая миниатюрная горелка для меня. В принципе, такой вес таскать я без проблем могу. Тоже имеет пьезоподжиг. Неплохая, в принципе,
бюджетная, 800 рублей стоит. Это стоит 600. Ну а примус, вы сами знаете, сколько стоит. Тем более советские. Они по несколько тысяч идут. Ну, полторы и до 3 там, короче. Ну и конец, в последнее время, смотря всякие походы, как крутые походники ходят, готовят еду, и у всех практически резьбовые горелочки миниатюрные. Мне тоже очень захотелось такую. Давно, в принципе, хотел, но они очень дорогие. И мне нравится сам баллон, он как бы красивее газобаллон. Даже не знаю, зачем я это купил. В принципе, да, есть плюс в весе, а для пеших походов это важно. Ну, короче, я приобрел себе следопыт, горелочка, называется маленький костерок. Стоит на 1500 рублей, ездил в Зеленоград. Покупал такую горелочку. Достаточно интересная штука. Имеет достаточно большого диаметра комфорта, 65 мм. Больше, чем даже у моего примуса. Имеет удлинитель ножек. Также имеет насечку на ножках, чтобы посуда не скользила. Имеет пьезоподжиг. Это вообще круто. Видите, такой. Так, горелочка это весит. Сейчас скажу, сколько она весит. Вес плиты 185 грамм. Вот чистой горелки. Вместе с кейсом 240 грамм. Ну это для кого-то важно. Достаточно тяжеловатая горелочка. Расход топлива у нее 140 грамм в час. Это на максимальном газу. И мощность у нее 3 киловатта. Также она выдерживает вес, вертикальную нагрузку до 5 килограмм. Так что можно большой котел поставить, на большую группу сварить. Вот я для себя выбрал вот такую горелку. Меньше не имеет смысла покупать вообще. Не особо-то люблю миниатюризацию, так сказать. Вот все, на чем я сейчас остановился. Буду пользоваться вот такой горелкой. Да, и проблема с этими баллонами. Они очень дорогие. 250 рублей такой, 500 рублей на пол-литра. Смотрел на ютубе, как заправляют их люди. Цанговый баллон, короче, подсоединяют через такую штучку от шприца. Я, короче, так сделал, вот заправил немножко, он был совершенно пустой. У меня было полбаллона цангового. И я сюда, как говорится, перезалил газ. Ничего не взрывается, ничего не травит, все нормально. Наверное, так я и буду поступать. Покупать дешевый цанговый баллон и заправлять вот эти. Потому что довольно накладно такие приобретать. Вот этот баллон, допустим, 230 грамм, он стоит 250 рублей. А есть другие баллоны с другой раскраской, они стоят уже по 400, по 500 такого же объема. Но это просто пипец. Я вообще считаю, в нашей стране, в России, газ должен быть бесплатный. Как говорится, народное достояние. Что же он такой дорогой-то? Мне это не понять. Вот такая у меня коллекция получилась газовых и бензиновых плиток для приготовления пищи. Я решил остановить свой выбор на том, что буду использовать вот эта горелка, следопыт, маленький костерок. Эти я пропускаю, они будут у меня лежать дома до лучших времен. И шмель. Вот две горелки, шмель и следопыт. Буду пользоваться только ими теперь. Ну и, конечно, перезаправлять вот эти баллоны. Покупать цанговый и через переходник от шприца, ну, самодельный, в интернете есть ролик, как это сделать. Буду заливать сам. Но если разбогатею, буду покупать такие прям, не знаю, коробками, блин, такой газ дорогущий. Кстати, на Алтае, когда я ездил, я только в одном месте видел, что такие баллоны продавались. В основном цанговые. Так что не везде можно такой приобрести баллончик. И в этом минус. Кстати, эту горелку можно использовать с цанговыми баллонами. Использовал такой переходничок. Накручиваем сюда горелочку. Так. И подключаем к цанговому баллону. Опа. Все. Ну, 11-й минус, это ужасно неустойчивая конструкция. Но если уж приспичит, такой газ не получится найти, или заправить такой баллон, можно купить такой, деревяшками или там камнями обложить, или вещами, чтобы он не падал. И все, и что-нибудь приготовить. Такая петрушка. Такой переходник я брал в рыболовном магазине за 250 рублей. Есть другие переходники, они уже с треногой.
крутится горелочка, стоит устойчиво, и сбоку подключается баллон. Вот таким образом. Короче, выбирайте, кому что нравится. Я такой переходник использовал на рыбалке. У меня обогреватель он газовый для резьбового баллона. Вот я подключал к нему цанговый баллон. В принципе, это вещь нужная. Вот, кстати, переходничок. Вот такая пимпочка со шприца медицинского. Из него в угла еще выходит. Вот иглу вытаскиваем. Тут надо немножко подрезать, там подшлифовать. И с помощью такого переходничка можно переливать газ с этого баллона в этот. Я, правда, этот переходничок запорол. Буду брать другой шприц. И сделал уже более-менее нормальный. Потому что много газа у меня мимо вышло. Кстати, подматывал целлофановым пакетом. Ну, как бы сказать, чтобы придать герметизацию. И у меня удалось заправить немного этот баллон. Так что можно неплохо сэкономить. Буду всегда с собой таскать. Допустим, на месяц не будет таких баллонов, куплю цанговый, через переходник заправлю этот, и все, и буду пользоваться горелочкой. Такой лайфхак. Еще одна мысль по поводу зажигалок или спичек. Я советую брать зимой в холодное время года с дипа. Она бензиновая, ей плевать на морозы. Сгорится в любом случае. Вот взять ее и обычные спички, и все. Газозажигалки мерзнут, их надо отогревать, тратить на это время. Ну, это так, лично мое мнение. Что ж, захотелось мне попить кофейку. Сварганил на новой горелочке. Ну как новая, я уже ее дома использовал, готовил на ней. На работе ее использовал. Грел конси. Сейчас где-то -2, -3. Газ сильно замерз, там же газ не родной. Ничего, приготовлю. Я не буду тестить и замерять время закипания воды. Это все есть в интернете. Тем более понятно, что зимой газ работает намного хуже. Просто кипячу себе кофейку, попью. Так что вот, новая горелочка, миниатюрная для меня. Для меня это миниатюрная. Я привык к здоровым, тяжелым вещам. И что-то новое, необычное, крутое. Резьбовая горелка, наконец-то. Хе-хе. Чудо, что у меня появилась такая. Все-таки я понемногу перехожу в лайтовый режим. Снаряжение немного облегчаю. Значит, я старею. Ну что, мой обзор закончен. Всем спасибо за просмотр. Завтра или послезавтра я иду в поход с новой горелкой. Иду с газовым оборудованием, никаких примусов, печек. Жду, когда выпадет снег, тогда уже будет печка. Кайф.